И всем привет, друзья! И сегодня с вами мистер Блэк. Так, сегодня, как видите, у нас за окном пошел дождик. Рядом с нашим батутом я встал. Вот. И все жители разбежались по домам. Поэтому сегодня я тоже прибежал домой. И потому что мы сегодня будем строить камин у меня дома. Да, вы не ослышались. Камин. А для этого я выбрал вот это вот место. Да. Ой, уже блоки начал ломать. Для этого я перенесу вот эти вот стол куда-нибудь. Не знаю пока еще куда. Ой, у меня сейчас столько идей в голове, прям они не укладываются. Прям. Давайте плитой заделаем. А для этого я знаю, что вам понадобится. Кирпичи и ступеньки. Прутья я хочу взять. Решетка. Еще нам понадобится камень нижнего мира. Ой, давай, убирать. Камень нижнего мира. И сами кирпичи. Блоки. Да. Итак, начнем. Не знаю, даже может вот так вот как-нибудь. Можно вот так вот сделать. Вот так вот. Вот так вот. Вот только будет проблема в том, что я не знаю, как делать. Что ж сегодня я все рушу. Все равно эту стену надо будет сделать из кирпича. Иначе будет пожар. А мне пожар, извините, не нужен. Ой, не там. Булыжник снес. Вот он, булыжник. А вот так вот камин. Вот такой вот камин. Знаете, это больше на какое-то, не знаю, королевское кресло похоже. А не на камин, блин. Это какое-то королевское кресло, блин. Не знаю, что я делаю. Кто-нибудь, не знаю, так. Кто-нибудь, вот, не знаю, может, вот так. Не знаю, блин. Вот так вот можно будет сделать. И вот так вот. Нет, надо вот так вот, кстати. Не знаю, ну как. Мне нравится. Выглядит неплохо. Но там кварц, что-то... Это отдельная история, что там забыл кварц. Ну ладно, я вам расскажу. Да куда я опять нажал? Куда-то уже второй раз нажимаю. Короче, я там хотел сделать ванну. Так, давайте, хотела сразу приготовить, наверное, ведро воды. Потушим пока. Возьмем ведро воды на всякий случай. Вот, подожжем. Так, смотрим. Ну, в принципе, ничего не горит. Ну, пока что да. Ну, значит, все хорошо, камин. Пусть тут горит дальше, значит. Окей, камин мы с вами построили. Кстати, давайте поспим с вами. Всем спокойной ночи. В принципе, да, все нормально. Да, все нормально. Ну и с утра у нас уже дождик прошел. Блин, мне страшно камин оставлять без присмотра. Ну ладно, пойдемте погуляем. Нет, мы же трубу забыли сделать. Посмотрите, это что тут такое за фермерство?
Так, где наш камин? По-моему, он вот он. А, нет, тут прутья. Курица, ты куда пошла? Это не для тебя, это не твой дом. Слышишь, ты курица. На тебе. Я картину за тебя сломал, курица, я ее полчаса искал. Вот видите, какая наглая мне курица, блин, подошла. За нее сломал картину. Ну ладно, такая теперь будет. Мне так нравилось. Пожар! Друзья, очень вовремя я повернулся и увидел, что стена все-таки загорелась. То есть, походу, придется еще и вокруг обделывать кирпичом. Но это будет видно снаружи. Блин, я даже не знаю. Ну ладно, что не поделаешь ради камина. Вот, теперь не будет гореть. Хорошо, давайте оставим дом без присмотра теперь. Хотя лучше давайте потушим огонь. Чтобы он не сгорел, этот дом. Я его только сегодня построил. Блин, перестань мне что-то показывать. Что ты хочешь показать? Говори ты. Ну что? Где это? Да что ты хочешь? Это я видел. Ну, не хочу тебя. Тут что ли? Что такое? Что это вообще? Ты про что говоришь? Ну, блин, смотрите, как это теперь выделяется. Блин, не знаю даже. Что тогда с этим делать, блин? Или стена загорелась, то есть. Если я обкладываю, то это некрасиво. Хотя у меня появилась другая идея. Давайте попробуем ее реализовать. Возьмем стекло. То есть не именно стеклянные панели, а обычное стекло. И пусть вот тут вот так будет стоять. Хорошо, только теперь надо решать, что мы будем делать с этим механизмом. Потому что я его рублю. Где у нас огонь горит? А, так тут сверху вот еще что тут. Но, скорее всего, мне придется это место как-то обойти. А обойти я его мне сейчас... Блин, опять редстоун брать. Как мне лень. А, что ты не повернулся-то? Тут сигнал, получается, будет обрываться. Либо вот так вот тогда уж. Пусть вот так вот. Тогда можно вот это наоборот снести вот так вот. Вот. Тогда уже нормально все будет. Хорошо, теперь мы выводим вот такую небольшую трубу. Мастер-класс, как сделать трубу. Во-первых, сломаем блок. Во-вторых, опустимся, нажмем так вот. Убираем оттуда. Ой-ой-ой. Теперь, наверное, поставим вот так. Тоже мне труба. Как вы помните, в прошлый раз мы сделали вон ту церковь. Кто еще не видел, заходите и смотрите. Так, ну это разве труба какая-то? Люди. Это труба? Я не знаю, просто как дальше делать. Нет, на трубу ни капельки не похоже.
Нет, тогда я понял. Все, я понял. Люди, я понял. Вот так вот. И вот так вот. Ну, в принципе, мне нравится. Да, мне нравится. Поэтому давайте очистим инвентарь. И возьмем... Что возьмем? А возьмем мы паутину. Паутина у нас где? Паутина в Караганде. Паутина. Вот она, паутина была. Вот она, паутинка. Как бы будет дым. Так вот он по-всякому так вот идет. Так вот там. Можно даже вот так вот. Ты сказал вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Что-то похожее на дым есть. Я ничего похожего не вижу. Ладно, если что, за кадром что-нибудь подработаю тут. Как-нибудь что-нибудь придумаю. Как говорится. Вот так вот. Давайте еще тогда. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. А у микрофона был мистер Блэк. Всем удачи, всем хорошего настроения, всем удачи, всем пока-пока.